Последние штрихи в макияже, и харизматичная актриса готова перевоплотиться в роль темпераментной итальянки Доротеи из пьесы Эдуарда де Филиппо «Риск». В этом спектакле Белла Базоркина играет уже 7 лет. Перед выходом на сцену у заслуженной актрисы Ингушетии ни капли волнения. А сегодня волнуетесь? Почему? Ну, потому что 150 тысяч раз уже играли этот спектакль. Но так, без мандража, ждать начала спектакля актрисе с 17-летним стажем удавалось не всегда. Свой самый первый выход к публике она вспоминает с большой самоиронией. Каждый раз, когда ты выходишь на сцену уже с такими именитыми, прославленными актерами, которые уже много лет играют, и ты такая только что закончившая институт, конечно, чувствовала себя максимально неуверенно. Чувствовала каждый раз себя бездарностью, говорила, зачем ты вообще выбрала эту профессию. В общем, но благодаря коллегам, профессионалам, которые меня постоянно поддерживали, поучали, говорили какие-то свои правильные рекомендации, критиковали, но здоровая критика, она всегда уместна. И во многом это их заслуга в том, что я очень быстро адаптировалась, и вот это чувство того, что ты бездарность ушло. Я тебе сейчас все... Артур, дорогой, ну не нервничай, не кипятись. Это была всего лишь шутка, а ты, как всегда, все неправильно понял и близко все к сердцу. Руки! Ты близко все к сердцу принимаешься. Доротея, одна из любимых героинь актрисы, то и дело попадает под прицел оружия мужа. Всему виной ее своенравный характер и неспособность мужа со спокойной душой вынести все непредсказуемые выпады любимой жены. Дороти, принеси нам кофе. Кофе отправляйтесь пить в бар! Дороти, принеси кофе, ты меня знаешь. Конечно, я тебя знаю. Я-то тебя и знаю. Благодаря тебе от меня остались кожи до кости. Для меня не существует ничего. Ни кино, ни театра, никаких развлечений. Приходишь ты со всей своей роднёй и говоришь, что приготовь мне пасту, пиццу. Буря эмоций, переживания за главную героиню после каждого выстрела в нее мужем и очередные скандалы по пустякам, которые вновь и вновь устраивает красивая, но вспыльчивая дама, держат публику в напряжении на протяжении всего спектакля. И звучат знаменитые мелодии, которые переносят зрителя в знойную Италию той эпохи. Постановка длится всего 30 минут. Артистам на сцене хочется дольше радовать своего зрителя. Поэтому в театре было решено попробовать соединить два одноактных спектакля. К итальянской пьесе добавили излюбленную русскую классику. И динамичные шутки. Посмотрим, как они выстрелят. Понятно, что это совершенно разные два материала. Ну, а вдруг, может быть, они как-то совпадут, и они в какой-то одной колее пойдут. Вот. Но сейчас посмотрим, как это будет смотреться со стороны. Когда история неукротимой Доротеи и ее супруга заканчивается, эту же сцену с этими же декорациями занимают другие актеры с другой постановкой. Так спокойно, под умиротворяющую мелодию и пение птиц заходит на сцену вместе с помещиком Чубуковым постановка Антона Павловича Чехова «Предложение». Руки и сердце его дочери у пожилого мужчины пришел просить уважаемый сосед. Но что-то пошло не по плану. И вот вместо влюбленных признаний друг другу молодая пара не может поделить земли, воловьи лужки. Дед Борис! Наши! Вы хоть 2 дня спорьте, хоть одевайте 15 фраков. Они наши. Вашего я не хочу. И своего отдавать не намерена, как вам угодно. И вот вроде пришли к миру, но даже любимые собаки, точнее спор, у кого четвероногий лучше, становится камнем преткновений. Но зато такой собаки нету. Такой собаки нету даже у Волчинецкого. Это подуздалат, Наталья Степановна. Иван Васильевич. Уверяю вас, подуздалат. А я... Челюсть, короче, верхняя, понимаете? 2 постановки шутки за раз пришлись по душе зрителю. Завсегдатаи местного театра Лида и Белла Богатыревы по праву оценили идею соединения коротких спектаклей. Мама и дочь признались, что за 2 постановки улыбка с их лиц не сходила ни разу. Мне очень понравилось. Это вот как бы такой легкий, непринужденный переход из одного действия в другое. Это было очень красиво. Я получила массу хороших впечатлений и очень довольна. Так что сегодня они сделали мой день. Вообще очень здорово придумано. Изначально я думала, что только один спектакль, и я несколько раз хотела на него попасть, но по времени не получалось.
А сегодня попала и только хотела после первого уйти, а мне говорят, нет, тут бонус, тут еще одно. И очень классно, мне очень понравилось. Легкие и динамичные, с характером и с огоньком. Постановки Антона Чехова и Эдуардо де Филиппо, по мнению поклонников театра, хорошо зазвучали вместе. Очевидно, дальше на ингушской сцене они так и будут вместе подаваться зрителю, как горячее, остро приправленное русско-итальянское блюдо. Анастасия Шишина, Мавладгири Ахельгов, Магаз 24.